8 мая в поселке Евгеновка Великоновоселковского района Донецкой области сотрудниками милиции была задержана группа вооруженных лиц. Вследствие выяснилось, что задержанный – добровольцы партизанского отряда «Равлык». По словам адвоката задержанных, молодые люди – патриоты родом из Донецка, которые после того, как покинули город, организовали партизанский отряд, занимающийся задержанием вооруженных сепаратистов. В милиции заявляют, что их обвинили в вооруженном нападении. В ситуации разбирались корреспонденты общественного телевидения Донбасса. 8 числа одна из таких групп попросила другую группу разведчиков, которые называются «Равлик», попросила про співпрацю у затриманни групи сепаратистів в Великоновоселківському районі, власне, равлики, які є моїми підзахисними, вони ну, троє з цієї групи. Вони погодилися допомогти відповідно своїм товаришам, своїм колегам у затриманні. Поїхали, власне, зустрілися там на місці, затримали осіб, підозрюваних у сепаратизмі, знайшли у них зброю, вибухівку. 8 числа в дежурную часть Великого Новоселовского районного отдела милиции поступила информация о том, что вооруженные лица проникли на территорию животноводческого хозяйства, которое расположено в селе Евгеньевка, Великого Новоселовского района, и взломав сейф, избив перед этим людей, которые занимаются охраной этого предприятия, насколько мне известно на данный момент, это частное охранное предприятие, которое не имеет на себе не имела на себе никакого либо огнестрельного оружия, избили, взломали сейф и похитили деньги порядка 80 тысяч гривен. Как со слов моих людей, что э, они видеокамеру наблюдали начальник охраны Сергей, который был там, сказал, что появились две, э, два автомобиля недорожника, выскочили туда вооруженные люди в форме, в масках, и сразу соскочили, ворвались в помещение во все, поставили головам автоматы, всех вывели, и сбили, связали руки со спиной и положили всех на пол. Они пролежали порядка 6 часов на полу на земле. На данный момент трое добровольцев отряда «Равлык» находятся в Мариупольском следственном изоляторе. Корреспонденты ОТВД продолжат следить за развитием событий. В городе Артемовск Донецкой области создана рабочая группа по переименованию населенного пункта, его улиц и площадей. До конца августа 2015 года рабочая группа, в которую войдут депутаты, представители общественности и местного самоуправления, должна составить план выполнения этой разработки. Эта же группа должна подать на рассмотрение сессии предложение о переименовании города. Если депутаты согласятся, то предложение о переименовании города будет направлено в парламент. Данная инициатива разработана в соответствии с законом о запрете коммунистической символики в Украине. У нас историческое название Бахмут уже с 1571 года, когда образовался город. В 1924 переименовали, когда вот это все коммунизм пошел. Нам пообещали, когда подпишет президент. Когда подпишет президент, президент подписал. И теперь мы же на эту сессию на Горсовета вынесли это решение, чтобы переименовать город и улицы. Ну, исполком нас немного опередил, они приняли решение сейчас, вот мы присутствовали, что это будет продолжаться в, определен... в каком-то времени, хотя мы не уверены, что это переименование пройдет быстро. На сессии Славянского городского совета 27 мая депутаты не смогли принять решение о демонтаже памятника Ленину. За проголосовали 22 депутата, против 8. Шестеро воздержались. Местные активисты недовольны таким голосованием. Они угрожают снести памятник самостоятельно. Мы принимаем решение по демонтаже цивилизованном есть э, уже разработана дорожная карта супс разработал э, есть источники финансирования подтверждены они будут не бюджетные он будет на сохранении, но я еще раз говорю если будут дополнительные пожелания определим другое место сохранения возможно база Рубс или что а сейчас пока парк культуры и отдыха там под охраной он будет круглосуточно и потом примем решение в дальнейшем. Вы проголосуйте про его перевеси. І це якраз той компроміс, який пройти ви тільки що казали. А якщо ви сьогодні не голосуєте таким чином, ви і ті, хто не проголосують, є провокаторами демонтажу, тому що ми його знесемо.